Есть Honda CR-V 2002 года. Есть проблема щелчки при вывороте руля. Если слушать. Так уже было 2 щелчка. И опять. Три щелчка таких. Есть подозрение на опорный подшипник. А теперь попробуем посмотреть на этот звук еще раз. Из-под капота. Сейчас, подожди. Давай. И еще разок. И еще раз. Не меняйте зря опорный подшипник.